Тож просто вам менеджер, менеджер по продажає э, Сергію Півдербін. Підно. -півдер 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 -півдер. Це нова ціна 450 руб. Півгода вони пили, але да. а, а, а за півгода сім разів она підвищилась до 450. Тобто в два рази підняли буквально 10%. На 100%, на 120% да. піднялася. І який мотив і яка причина на його подорожчання? Эти вот 20 человек которые собрались вот здесь вот завтра мы и сегодня мы останавливаемся две недели мы туда уже не поедем там будет полностью елка загружена и все и завод остановится кто-то деньги себе отмывает мышь это мы ж не продаем ее, это просто как бы содержим свое домашнее хозяйство. Вот мы всех тут одержим, тут коров, тут свиней держим, тут птицу зовем. Вот. И, и вот это вот так вот вопрос А просто сейчас это, не, это нереально. По этой цене его выбить, вырезать и... А то як там буде село виживати, або яка програма розвиття сільської місцевості, нікого нічого не інтересує. Продукти вони і так дорого, ну я думаю, що в ближайше час молочні молочні продукти можуть просто якось тому що, ну, ісчезнуть просто із ринку. Або просто і будуть вирізати, або будуть здавати, або. Просто за таку це за Таку цену просто нереально продавати. А, ініціативна група. Не, не, не со мной. Давай иди. Ну, я за тебя хлебу. До нас работала компания и эти люди сотрудничали с ней. Они закупали по более дешевой цене. На сегодняшний момент ситуация изменилась, ситуация изменилась с в сентября в сентябре года. Мы понимаем, что эти люди физические лица и они у них небольшие объемы, цену, и мы повышали в самый последний момент. Выросли затраты на утилизацию в связи с тем, что мы, в отличие от предшественника, полностью работаем в налоговом поле и в экологическом поле, в законодательном. В связи с этим и других цен мы на сегодняшний момент предложить не можем. Можем ехать спокойненько. За счет того, что они хотят Пример реализации, не реализации, а утилизации гизельгура 1200 тонн. Вот из-за чего нам подняли цену, чтобы им было дешевле да. утилизовать Кизельгур. За, да. за, за, за счет нас. Значит, сказать. я ему говорю, товарищи, Евгений Владимирович или Викторович, как Викторович, Викторович, Викторович. Вы хотите на нас просто-напросто ну, как... Пол... Даже... нет, могу... говорит, мы это вот. Я говорю, значит, наши никто. Не выезжает никуда, и все тишина. Мы будем звонить Василию, мне цена. Я говорю, цена, я вам сказал, 300 гривен, это потолок, и никто на линию не выйдет. Все. Да, вот да. так. Правильно. В сегодняшний момент мы не достигли консенсуса, не достигли компромисса. и я понимаю, что в их ситуации нужно будет уже решать в их бизнес-структуре, насколько или повышать цену конечному потребителю, так как они являются, перепродают в розницу, или же ужиматься по своим доходам. Я вам уже стоп. Стоп. Так, так